Серьезный вопрос, можно ли делать ингаляцию спящему ребенку? В сидячем положении лучше. Врачи знают, что именно в лежачем положении эффект от ингаляции меньше, чем если бы ребенок сидел. Однако он есть, эффект есть и достаточно сильный. И ребенок чувствует себя намного лучше, если вы сделаете ингаляцию, когда он спит. Тем более, что днем он может вам просто не давать ее сделать. Может не хотеть одеть маску или подышать в трубочку. Однако стоит делать ингаляцию в таком случае, когда ребенок спит. Вы заметите эффект сразу, когда он проснется. И вообще после ингаляции, как правило, даже во время ингаляции, уже ребенок начинает немножко лучше спать, и сон длится гораздо дольше дневной. Ингаляторы бывают разные, у нас достаточно простой. Наливаем воду теплую до второй отметочки. Затем берем стаканчик, специальный наполняем лекарством, вставляем и плотненько прикрываем крышкой. Одеваем трубку. Если вам неудобно с маской, то можно маску снять. И будет идти пар прямо из трубочки ребенку в носик. Так что во время дневного сна можно делать ингаляции. Делайте и выздоравливайте.